by the causes mercy of Sri Guru Gauranga, now we have come to this transcendental holy place, Kumbhja Bhavan. Perhaps you know that Kumbhja, she was a hunchback girl. And because of this, she was rejected from society, she was despised, she had no husband or any, no one cared for her. But she used to prepare, grind sandalwood and fragrant oils to be offered to the king, Kamsa Maharaj. But when Sri Krishna and Balaram and Sridham and the cowherd boys came to Mathura for the to take part in the wrestling festival here, the Dhanushyakya, bow sacrifice. Но когда Шри Кришна, когда другие мальчики-пастушки, его Судам, Шридам, когда они прибыли на сражение луками в Мадхуру. When the boys were walking, the boys from the farm were walking through the city for the first time, looking around. И мальчики, деревенские мальчики, они прибыли в большой город первый раз. Они доходили с удивлением, смотрели на улицы, на все великолепие этого города. So Sri Krishna saw Kumbhja with her fragrant sandalwood oil. И вдруг взгляд Кришна упал на Кумбджу, на эту девушку Карбунью с садаловой пастой. So to make his coward boy's friends laugh, he said, "Oh, beautiful." И для того, чтобы повеселить своих друзей, мальчиков-пастушков, он к ней обратился: «О, прекрасная красавица! Why don't you give some of this sandalwood paste to me?» Почему бы тебе сандаловую пасту эту мне не дать? So when she saw Krishna, she was became very lusty because he's so beautiful. И когда Кумбджа она увидела Кришну, то из-за того, что он был настолько прекрасен, она сразу же завожделела к нему. And she began to smear the sandalwood paste and fragrant oil on his body with her own hands, and she was feeling great happiness. И своими собственными руками она стала умощать тело Кришны этими ароматными маслами, сандаловой пастой. Была очень рада этому. And see, Krishna stepped on her toes and put his finger under her chin and made her straight. Шри Кришна своими стопами наступил на ее стопы, указательным пальцем поднял ее подбородок и распрямил ее. Actually, Kumbhja was the incarnation of Prithivi Devi, Mother Earth. Kumbhja в действительности является инкарнацией Prithivi Devi, Матери Земли. Because Krishna descends to this world when Mother Earth is overburdened by the weight of the demonic kings. That's why she was hunchback. And because Krishna came, Yada Yada Hi Damasya Glani Bhavati Bharata Abhyuta Namadamasya Taratmanamstra. Pritranaya sadhu nam vinashya chataskritam dharma samstapanataya sambhayami. He came to destroy all the demonic kings as the to symbolize that he took Mother Earth and said, "Don't worry, I'll make you straight again." И поскольку Кришна приходит в этот мир для того, чтобы установить законы дармы в тот период времени, когда Притви Деви, когда земля уже изнемогает от греховных поступков людей, и Шри Кришна он приводит, ну, много говорит о в Гите тоже говорится, что Кришна уничтожает демонов, и один из признаков того, что Шри Кришна расправляется со всякими демоническими силами, царями этого мира, как знак этого, он наступил на стопы Кумбджи и распрямил ее, также взял ее за подбородок и распрямил ее, как символ того, что он расправится со всеми этими греховными демонами. So, but in the Lila, she has no abhiman, like that, though she symbolizes Mother Earth. But she has no abhiman like that. She's just a very sad and lonely woman who has no love in this world, but Krishna gave love to her. Но несмотря на то, что символизм заключается в том, что Кумбджа является инкарнацией Притви Деви, Матери Земли, но у нее, как у девушки Гарбуньи, она себя ни в коем случае не считает таковой. Она считает себя просто изгоем, девушкой, с которой никто не общается, которую никто не любит, которая чувствует себя одинокой. So then Krishna and his friends, they were leaving. И Кришна с друзьями, они начали уходить. But she was so overwhelmed with lust. Then she just grabbed Krishna's dhoti and started pulling. So, come to my place. Ее настолько переполняло вожделение, что она просто не удержалась и бесстыдно она схватила Кришну за дхоти, за нижние одежды, и стала его тянуть и говорить: «Пошли в мой дом, будем там».
время проводить. Krishna was embarrassed in front of his friends. Кришна стало стыдно перед друзьями. But he promised, I'll come back later. Now I'm busy because he had to go and fight with the wrestlers and kill Kamsa Maharaj. Для того чтобы отделаться, I just have to say farewell. Подожди, мне сейчас надо минуточку, дай мне спасти мир, тут всякие демонические цари хотят напасть на Врадж, мне надо с ними сначала разделаться, а потом обещаю, я тебя навещу. So then Krishna went, he killed Kamsa. And then after that there was his initiation ceremony, and then he went to Gurukul for a few months. И Кришна, он пребывая в Мадхуре, он убил Камсу Махараджа, далее была церемония его инициации, далее он отправился в Гурукул, там проходило обучение. Before Krishna appeared in this world, the demigods glorified him. Satya Vratam Satya Param Tri Satyam Satya Sinodyo Nim Nihitam Cha Satye. Satyasya Satyam Vrita Satra Nitram Satyatmakam Tam Sharanam Prapannam. До того, как Кришна явился в этот мир, то полубоги прославили его. О, Кришна, you are Satya Vratam. You always, it's your vow that you always speak the truth. Они сказали, Кришна, ты Сатья Вратам, ты всегда исполняешь свои обеты. And you keep your word. И держишь свое слово всегда. So when Krishna got back from the Gurukul, then he kept his word that he promised before, I'll come and visit you. И поэтому, по этой причине, потому что Кришна всегда говорит правду и остается верным всегда своему слову, когда он вернулся из Гурукула, то он пришел в дом Кубджа. So Kubja, by Krishna's grace, she had a very beautiful house here, and it was decorated with so many jewels and pearls and different cloths. По милости Кришны дом Кубджа полностью преобразился. Он стал украшенным различными драгоценными камнями, прекрасными тканями. Интерьер там был просто потрясающий. Because she was an unmarried woman, kind of in society, her position now was like a courtesan. Она была не замужней девушкой, поэтому и в обществе ее воспринимали просто как куртизанку. And the whole place was, there were erotic paintings everywhere. Там были всякие эротические картинки у нее на стенах. So no one knew Krishna came here just with his very close friend Uddhav. Кто не знал, что в это место Кришна пришел со своим самым близким другом Удавой. So when Krishna and Uddhav arrived here, then the Sairindri, her name is Sairindri, she came to meet Sri Krishna with her sakis. И поэтому, когда Кришна пришел сюда с Удавой, то Саиндри ее зовут, она со своими подружками встретила его. And she offered a seat of honor to Krishna and another seat of honor to Uddhava also. Предложила сиденье почета Шри Кришне и Удаве также. And Sri Krishna sat down, and Uddhav he declined to sit on the seat, and he sat on the floor. И Кришна присел, а Удав отказался садиться на том же уровне, где сидел Кришна, и просто сел пониже уровнем. And Kubja, Sairindri and her sakhi served Krishna, fanning him and offering tambul and all types of service. И Кубджа, то есть Саиндри, она и ее девушки-прислужницы, они давали Кришне тамбулу, старались ему служить всяческими образами. Then they went into the inner quarters of the house, just Krishna and Sairindri. И после этого Кришна и Саиндри, они отправились во внутренние покои. And she was very, actually very shy. На самом деле она очень смущалась. And very fearful. И ей было страшно. Так... This is called Navasangama. It was for her first time because she never had any relationship in her whole life with any man. Это было Навасангама, то есть это для нее была абсолютно новая встреча с мужчиной. Впервые это происходило в ее жизни, хотя у нее была такая репутация не очень, но по-настоящему это было первый раз. So Krishna caught her hand and quickly pulled her to so she overcome her shyness. Кришна схватил ее просто за руку так небрежно, чтобы она уже превозмогла свое это стеснение и втащил ее внутрь комнаты. Now question comes, we have come here to Kubja Bhavan. Возникает вопрос, мы пришли сюда, в Кубджа Бхаван. And we see there are very beautiful deities, but these deities are Radha Krishna, not Radha Kubja. И видим прекрасное божество здесь, но божество Радха Кришны, не Радха Кубджа. Не Кришна Кубджа. Why is that? Кришна Кубджа is. Почему не Кришна Кубджа? Because wherever Krishna goes, he always at any time, at every time, whatever happens, he never forgets Shrimati Radha. Это случилось по причине того, что куда бы Кришна ни отправлялся, везде, каждое мгновение он памятует о Шримати Радхике. You should know that even if Krishna will come to meet with Kubja, but in his mind he's only remembering Radha. Поэтому вы должны четко отдавать себе отчет о том, что даже если Кришна идет на встречу с Кубджей, внутри в сердце он памятует только Шримати Радхику. So
When Krishna and Kubja, they went alone into the room. Krishna и Kubja уединились. See, Krishna, he by force he pulled Kubja onto the bed. Силой Кришна так подтащил Kubja к кровати. And she held his lotus feet. И она взяла его лотосные стопы. And only by smelling the fragrance of Krishna's lotus feet, all her lust was completely destroyed. И лишь почувствовав запах нежных лотосовых стоп Шри Кришны, тут же все ее вожделение было разрушено на корню. Because in Krishna Lila there cannot be any lust, only Потому что в Кришна-лиле существует только према и никакого вожделения. So just by his fragrance of his lotus feet, she became completely pure. Поэтому лишь от запаха лотосных стоп Шри Кришны она полностью очистилась. So you're very fortunate to come to this secret place. Очень удачливо возможности прибыть в это сокровенное секретное место. If Krishna is sleeping here, but in his while he's sleeping, then the sound coming. Даже если Кришна отдыхает, спит здесь, то все равно с уст его срываются слова Ради, Ради, Ради. Then Kubja is thinking, oh, what is this beautiful sound? И Kubja думает, что это за красивые звуки, кого это он призывает Ради. Many years later, Krishna and Radhika they were in a cave. Многими годами позже Кришна и Радхика были в пещере. And Vishwakarma painted so many pictures of Krishna Lila all over the world. И Вишвакарма он по всему миру он разрисовал различные как фрески, сделал такие нанес картины на стену Кришна Лилы. So Vishwakarma painted a picture of that time in Mathura. When Kubja caught the dhoti of Krishna was pulling him. И Вишвакарма также он зафиксировал этот момент в истории Кришны, когда Кубджа тянул его за дхоти. So when Radhika and Krishna were looking, you know, like sometimes you look at through a photo family of your photo album of your family members. So Radhika and Krishna were looking through their photo album of their past, and then when they came to this picture of someone pulling the cloth of Krishna, Radhika said, "Who's that girl?" Рады с Кришной, они рассматривали вот эти, это как наскальную живопись, эти картины в пещерах, они так их рассматривали, как рассматривает семья, семейный альбом. И когда они всматривались, то следующую картину, которую Радику увидела, что Кубджа тянет за дхоти какая-то девушка, она спросила, кто эта девушка? She's your very devoted maidservant. Кришна, так это твоя преданная служанка Радика. And when I came to Mathura, she caught my cloth and was telling me, immediately go back to Vrindavan. И когда я прибыл в Мадхуру, то она тут же схватила меня за дхоти и стала мне говорить, немедленно возвращайся во Вриндаван. So Радхарани was suspicious and she frowned her eyebrows. She said, are you telling the truth? Радхарани, она так что-то заподозрила, неладно, я схмурила брови и говорит, ты правду мне говоришь? You had better be telling the truth because all the rishis are singing your pastimes. If I hear that it was something else, then... Ты лучше мне правду сразу скажи прямо, потому что столько риши многие рассказывают о твоих лилах, что если я услышу правду, тебе тогда не поздоровится. Поэтому сразу правду говори. Кубджа Бхагаван ки джай! Кубджа Бхагаван ки джай! Leave some pranami for the service of Thakurji. And then we're going very nearby to Keshav Ji Gaudiya Math. The Vajrakuti of our Param Gurudev, where Srila Prabhupada stayed and where Srila Prabhupada received sannyas.